— ИДС? Да. А, — Скажи, мне, чему ты забыла свой шарфик? — Я танцевала. Это же Было палка. <связано> — палка. Хорошо. А, институт информационно-технических систем, да? Как называется вот эта штука, которая фиолетовым светит? — Лампа. — Это правильно? <связано> Наверное, да. Какой твой, твой любимый предмет, какая твой любимый преподаватель, цель, преподаватель? Мой любимый предмет был на первом курсе. Это, я не в тут в стране, в стране, в стране, в То есть ты не клянчешь, ты вспоминаешь прошлое? Это уже было на информации да, вам нравится манера подачи информации этой конкурсантки? Она, она просто защищает всю свою информацию которую выдает а, у тебя есть четыре болельщицы в зале. сделайте еще раз у -у -у, вот это вот давай так э, умный вопрос кто изобрел первый термометр сказала питание нет я не знаю, точно что але но я отвечаю потому что не ожидал, что он выйдет 450 раз, 501 раз будет и я думаю, что это все не просто так. Она читает книги. А, ну традиционный вопрос, какой город представляешь? Бахмач, Черниговская область. Бахмач, не область. Что нужно знать людям, чтобы приехать в Бахмач? Такое слово смешное, Бахмач. Пахмач це дуже велика е, залізнична станція. Це більш історичне місто, там нічого такого дуже цікавого немає, але цього ну, історія дуже популярна. І... Давайте запам'ятаємо, бахмач звучить круто. Так? <плес> да? да. Ну, Одно приглашення, щоб зал тебе полюбив. Зал это же прием, и так он все запустит. Спасибо тебе, это ИДС.